Всем привет, вы на канале Принцесса Кристина. И мы опять будем играть Анжелочку. Анжелочку будет Кристина играть. Да она все хочет, она ей все хочет. А что ей надо покусать, то Так давай голода. покорми ее, Вот, срочно видишь, накорми. нажала. Она там показывает ноль, видишь? Ох, и спать хочет. Давай корми быстрее, пока она не уснула. Иди. Пей. Ну, давай. О, она вырастет у меня. Да. Вот большая сильная. Выросла! Выросла! И она будет на 5-м! Ура! Как она быстро растет! Да, уже 5-й. А потом 6-й, а потом 7-й. Ну, Она растет! растет. Смотри, выросла! Он какая уже стала. А? Теперь она будет Как ты думаешь, какой у нее возраст? 5-й. 5 лет, думаешь? Вот, видишь, 5 лет. 5 лет. Вау, смотри, новая Ну открылась. давай, открывай. Ну, Или давай пойдем ее покормим, а то она совсем уставшая и голодная. и голодная. Давай ее. Давай быстрее, пока она не уснула. Она вон спать как хочет. Давай быстрее. Давай, солнышко. И давай еще. Давай. Маленькую. Больше нет. Ну пока ей хватит. Давай дальше пока ей. Чуть-чуть. Быстрее. Мам, не бойся, она не уснет. Ну все равно ей же Она тяжело. просто зевает. Так я понимаю, так она спать очень сильно хочет. Ой, Анжела. О, бой. Чем же ты питаешься, Анжела? Ой, прости, Анжела. Что же ты такое кушаешь-то, Анжела? Кристина, как ты думаешь, что она кушает? Печеньки. О, это печеньки разве? Красные такие. Нет. Нет. Помидоры. Помидоры кушает? Угу. М-м-м. У нас еще где ананас новая теперь открылась. Да? Ну ладно, посмотрим. Так. Чистые такие. Угу. Вот какая чистая. Надо еще будет ее помыть. Ну, сейчас помоем. Кристина! Не засыпай, детка. Она еще маленькая причем. Да, еще маленькая девочка. И тоже 5 лет. И у Тоже меня. 5 лет? Мгм. Как тебе? Мгм. Сейчас Кристина тебя помоет. Стоп. Будешь чистенькая. Чтоб ты была чистая и красивая. Замываем. Замываем. Стоп. Все, мы тебя сейчас замоем тут. Вот, замываем. Ой. Здрасте, мистер Пенка. Мистер Пенка, здрасте. Ну ты как перепугаешься. Так, ну что, ее спать положить? Ой, поменял свет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, здрасте. Так, ну что, давай ее спать положим, а сами будем наклейки смотреть. Получится у нас? Получится. Давай. Она будет спать, а мы открывать наклейки. Да. Хорошая. Хорошо ты ухаживаешь за ней. Ой! Ой. Здрасте, да выделывались. Что с Кристиной сейчас случилось? Я упала. Кристина со стула упала. Садись, давай нормально. Вот так буду сидеть. Вот так сидим. Ну что, будем смотреть, что там у нас есть? Ой, бог. Ой, подожди. Ой. И там ножки. О, едкая! М-м-м. Едкая! Дубликат. Написано. Едкая. Дубликат тоже. Ну, давай собирать. Это у нас. Ой, состоит. О, получилось.
Да. Ну, да, я не знаю. Давай дособираем. Вот крестик пока нажми. Мама! Ну, как хочешь, давай туда перейдем. Получай. Получаем, значит. А чего получаем? Серая шубка. Нажимай. Вот это. И получишь серую шубку. Серая это все. Чего-то там открыть. Все, ну так открывай, смотри. Уже зашла, так смотри. Наверное, помада. А, вот чего у нас. Это у нас открыто было. Вот здесь вот четверочка должна быть. Тут ничего не открыто, только четверочка не открыта. Непонятно как-то здесь с этим. Ничего не открылось. Да? А мне кажется, там что-то есть, только мы не знаем. Так, там еще платьице, видишь? Угу. Там одно платьице относилось. Да. Ой! А у нас денежек столько не накоплено. Пока еще нельзя нам. Угу. Ну, посмотрели, что такое. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не Так, знаю. она у тебя там спит, да? Ой! Ой, что там? Выросла! Выросла. На 100 месте! Ей уже 6 лет, а тебе еще не 6. Ой, сохнет! Ой. А саму платиновые очки и звездочка какая-то. И 5 наклеек еще! Ну давай, открывайся. Вот это круто! Круто. Все, она тебя уже по возрасту перегнала. Все, ей уже 6 лет. Она меня перегнала, а это нечестно. О! Рыжую шубку. Эй! Ну, открывай новые. Здрасте! Здрасте, здрасте. Нет, не лыкая. Не едкая. Так, ну что тут дальше? Едкая! Дубликат. Дубликат. Значит, такая у нас уже есть. Ось. Помаду получили. Помадку. Угу. Это у нас. Так. 9. Теперь 12, вот последний. Тоже сейчас получим что-то. Еще А, нет. еще нет?